Доброго здоровья, уважаемые желтоводцы! Сегодня в нашей телепередаче мы вас проинформируем по следующим вопросам. О ходе соревнований по футболу на Кубок губернатора Днепропетровщины, в котором участвует команда Криптогорода города -желтоводи». Об итогах футбольного сезона 2013 года. Мы вас проинформируем о соревнованиях, которые пройдут. заключительного тура спартакиада основных подразделений комбината. Естественно, начался учебный год. Мы вас проинформируем о тех мероприятиях, которые подготовлены уже, тех работах, которые выполнены подразделениями нашего комбината, для того, чтобы мы могли приходить и заниматься. И, естественно, расскажем, как же мы будем работать с вами в сезоне осенне-зимнем 13-14 годов. Итак, вопрос первый. Это, естественно, соревнования по футболу. Предварительные игры во всех зонах закончились. Команда Крипта, как я вас уже информировал, заняла первое место, набрав 25 очков в своей центральной зоне. И теперь, согласно жеребьевке, которая прошла 30 августа, наша команда в числе 16 лучших команд Днепропетровщины, которые заявились участвовать в областном турнире на кубок губернатора Днепропетровщины, 7 сентября, то есть в субботу, выйдет футбольный клуб Петропавловка. Как я уже вас информировал, встреча состоит из двух встреч. Сначала нам по жребию выпало на выезде сыграть, а 14 сентября мы будем принимать футбольный клуб Петропавловка. И по итогам результата команда, если выиграет, пойдет дальше, если проиграет, выбудет соревнование. Вот таковы итоги, как говорится, областного турнира. Закончился футбольный сезон 2013 года, в котором приняло участие 9 команд. Этот открытый чемпионат города по футболу был на протяжении трех месяцев. И победителем на сегодняшний день стала наша команда «Крипто», которая организует и спонсирует семьями Мещеряковых Леонида Георгиевича и Георгия Леонидовича, за что им, естественно, большое спасибо и как за команду крипто в чемпионате города, и как за команду, которая участвует в областном турнире. На втором месте команда «Локомотив» город Пятихватки. На третьем месте команда «Маранахва». Вот таковы результаты футбольного сезона. 7 сентября, то есть в субботу, на нашей спортивной базе пройдет заключительный тур Спартакиады основных подразделений восточно горно обогатительного комбинаты. Что входит в понятие основных подразделений? Это Новоконстантиновская шахта, Смолинская шахта, Ингульская шахта, гидрометаллургический завод и ремонтно-механический завод. Вот эти пять коллективов и будут оспаривать, кто же станет победителем Спартакиады. На сегодняшний день до заключительного тура на первом месте коллектив физкультуры Смолинской шахты 22 очка. По 21 очку и делят вторые и третьи места коллективы ГМЗ Ингульской шахты. На четвертом месте команда с 20 очками ремонтно-механического завода. Ну и заключает турнирную таблицу команда Новоконстантиновской, коллектив Новоконстантиновской шахты. И вот тур заключительный, который пройдет в субботу, а пройдет он по восьми винам спорта. Поэтому я приглашаю вас, уважаемые желтоводцы, приходите 7 числа к 10 часам, торжественное открытие Спартакиады, а затем соревнования по мини-футболу, стрельбе с пневматического оружия, настольному теннису, шахматам и домино. Я еще раз повторяю, начало соревнований спартакиады основных подразделений комбината с 10 часов 7 сентября в субботу, куда мы вас и приглашаем. А впереди он уже начался учебный год. Учебный год он не только в школах, в вузах, он также затрагивает и такие организации, как наша, то есть спортивная организация, поскольку ваши дети после школы и юноши, и девушки и вы сами после работы приходите к нам сюда и находите свой вид спорта, где вы занимаетесь. Так вот, я хочу вас проинформировать, как мы будем работать в этом осенне-зимнем периоде. Но прежде всего, я хочу поблагодарить подразделение ремонтно-строительного управления, руководитель Шапошник Юрий Викторович, за ту работу, которую они проделали, для того, чтобы нам не мешало с вами заниматься. То есть они сделали крышу ремонтной работы по кровле, где, вы знаете, основной зал все время протекал. Они перекрыли топочную, где греют воду для нас с вами, чтобы мы занимались. Поэтому эти работы они своевременно сделали, за что им большое спасибо. Большое спасибо подразделению ремонтно-механического завода за те работы, которые проделали по топочной, отремонтировав бойлеры. И уже на сегодняшний день мы вам официально заявляем, что горячая вода в спортивно-оздоровительном комплексе есть. Поэтому приходите, занимайтесь, мы рады вас обслужить. Ну и далее о работах. Значит, уже проплачены деньги дирекции комбината за приобретение агрегатор робот. Ну, тот, кто не, не в курсе, что такое агрегатор робот, вы прекрасно понимаете, что работа зимнего плавательного бассейна связана, естественно, с осадками. И кто ходит в бассейн, видишь, что днище всегда покрывается осадками. Их, естественно, нужно убирать для того, чтобы люди занимались чистой нормальной воде поэтому этот агрегат он очень дорогой будет очищать днище бассейна и вы сможете сами наблюдать за качеством воды в нашем бассейне приобретены также два бойлера для того чтобы разграничить душевые второго этажа и первое вы знаете что в прошлом году мы имели много нареканий со стороны желтоводцев поскольку душевые второго этажа были несовершенны недоделаны и сейчас значит, приобретены эти два бойлера, которая система будет изменена, и вопрос с горячей водой, так нам заявляют специалисты, будет решен. Поэтому я вам доложил об основных направлениях проделанной работы, которая мы сделали для того, чтобы вы приходили в наши секции, группы здоровья и занимались, получали удовольствие, и мы были рады вас обслужить. И все же я хочу, пользуясь тем, что начался учебный год, я хочу напомнить еще раз желтоводцам, куда же мы вас хотим пригласить, какие секции, группы и вообще как будет работать наш спортивно-здоровительный комплекс по услугам населения и подразделениям комбината. Итак, на нашей базе работают такие спортивные секции, как легкая атлетика, тренер мастер спорта Николай Петрович Деревенчук, плавание, который тренирует мастер спорта Алексей Николаевич Саенко, футбол, тренер Шеремет Петр Артемович, волейбол мужской и женский, и женский это тренер Сологуб Александр Васильевич, Третлон, тренер Владимир Викторович Николаев. Будут заниматься также секции тенниса Григоренко Валерий Владимирович, настольный теннис, инструктор Коноплев Виктор Анатольевич, пару Лихтин, который тренирует мастер спорта Мяснянка Алексей Павлович, дартс, инструктор Почепко Сергей Васильевич, армспорт и гиревый спорт, Шостак Василий Николаевич, инструктор, бокс, тренер Овечкин Сергей Юрьевич. Будет работать также группы, группы аробики, пилатеса, будет работать группа хатка йога, это дыхательная гимнастика, которая будет вести инструктора не Жура Рустам Александрович, а аробика и пилатес Назаренко Инна Олеговна. Каждый, каждый рабочий день с понедельника по пятницу с 18 до 19.30 мы выделяем время для подразделений комбината. Так, в понедельник этот день здоровья будут проводить работники АТХ, во вторник работники ГМЦ, в среду сотрудники Восточной Объединенной Организации Профсоюза, в четверг подразделения ИВЦ и управления, в пятницу подразделения РМЗ и КПА. Во вторник и в четверг с 10 до 12 будут работать сотрудники военизированной охраны возглока. Таким образом, все подразделения комбината, где поставлена оздоровительная работа, и время выделено для того, чтобы они занимались. Естественно, каждую субботу и воскресенье наши залы будут проводиться спортивные соревнования по видам спорта. Сюда войдут и стрельба, и настольный теннис, и футзал, и волейбол, и все, что намечено по календарному плану на 2013, а затем и 2014 год. Поэтому, уважаемые желтоводцы, заканчивая свою информацию, я еще раз обращаюсь к вам. Здоровье в ваших руках. Не стесняйтесь своего веса, своего возраста. Приходите. Приходите вместе с детьми и внуками, мы всем найдем секцию или группу, подскажем, поправим, направим, и вместе с вами будем бороться за здоровый образ жизни. Мы ждем вас, уважаемые желтоводцы.